Всем привет! Печи от Якова. Итак, начали устанавливать камин-конвектор для обогрева комнаты отдыха, предбанника, у кого что. На нашу печь залповая. Раньше камин-конвектор ставился только на печи классика русского пара, но, как показала практика, данное решение заказчикам нравится, и мы решили ставить камин-конвектор и на эту модель. Итак, сначала расскажу про печь, потом про камин-конвектор. Печь залповая, она имеет большую закрытую внутреннюю каменку на 150 кг камней, загрузка максимальная. И она ориентирована на выдачу огромного количества мягкого качественного пара. Если классика русского пара, она предназначена для более такого бытового, семейного использования, то вот эта печка, она предназначена для парения большой компании, то есть вы эту каменку не зальете. Тем более печь постоянного действия, то есть можно топить и париться одновременно. Есть данная печь в комплектации с прямым прогревом, она уже периодическая. На канале есть тоже про нее видео, но в данном случае здесь печь с закрытой внутренней каменкой постоянного действия. Каменка в этой печи прогревается с 6 сторон, поэтому камни здесь раскаляются максимально мощно. На практике показало то, что камень жидеет, нижние слои температуру не выдерживают, просто лопаются. Итак, давайте заглянем внутрь печи, посмотрим, что там. Так, внутренняя каменка из-за своего расположения, как я уже и говорил, прогревается с 6 сторон, а именно спереди, с боков, сзади и сверху. Здесь ревизионный лючок. Если мы его снимем, то мы увидим, что между верхом каменки и верхом печи имеется расстояние, где также идет жар. В каменке установлен вот такой вот подаватель воды. Через него вода подается на нижние слои камней, которые раскалены максимально. Просто на камне мы получаем мягкий пар, подаем в подаватель воды, получаем более нежный пар. Заглянем в топку. На дверке еще стекла нет, так как печка готовится к транспортировке. Здесь мы видим чугунные колосниковые решетки, скошенные края топки, чтобы дрова скатывались и все основное горение происходило на колосниковой решетке. Здесь мы видим дно каменки, ребра жесткости, которые соединяют каменку со стенками печи. Видим зазоры между каменкой и стенкой печи, в которых проходит огонь. Спереди тоже у нас имеется зазор, и с той стороны тоже. Таким образом, каменка с 6 сторон в огне, потому что сверху тоже имеется расстояние. Здесь у нас поддувало. Такой язычок для регулировки интенсивности горения. Итак, сам камин-конвектор представляет из себя вот такой вот короб, в который при нагреве вот здесь вот начинает затягивать холодный воздух снизу, прогревать его и выводить уже отсюда воздух раскаленным. То есть таким образом происходит конвекция в комнате отдыха, и воздух в комнате отдыха перемешивается равномерно. Воздушное пространство камин-конвектора никак не соприкасается с воздушным пространством в топке. Об этом многие спрашивали. То есть это отдельный короб. То есть он берет воздух только с комнаты отдыха и выдает опять же в комнату отдыха. То есть ни с парной, ни откуда. Когда нам уже не нужно прогревать комнату отдыха, мы просто закрываем дверку, конвекция останавливается, и прогрев тоже у нас останавливается. На этом у меня все. Задавайте вопросы в комментариях, с удовольствием на них отвечу. Не забываем подписываться, буду рад вашим лайкам. Всем пока и легкого пара в вашей баньке.